Здравствуйте! После начала специальной военной операции заметил одну интересную особенность. Часть моей украинской аудитории начала негативно реагировать на мои монологи и интервью. Процент тех, кому не нравится то, что я говорю, продолжает оставаться незначительным, но он вырос. Сейчас соотношение тех украинцев, которым нравятся мои мысли, и тех, которым не нравятся, 10 к 1. Подавляющий перевес на стороне позитивного восприятия, но до начала военных действий количество несогласных со мной украинцев было вообще ничтожным. Так как мой взгляд на Украину и связанные с ней события не изменился, то напрашивается очевидный вывод. У части моей украинской аудитории изменилось восприятие того, о чем я говорю. Особенно негативно мои украинские оппоненты реагируют на те видеоматериалы, в которых я анализирую причины неизбежного поражения Украины в военном противостоянии с Донбассом и Россией. Похоже, что им не нравится сама мысль об украинском поражении. А то, что она четко обоснована фактами и логикой, для них не имеет никакого значения. Их не волнует даже высокая степень точности моих предыдущих прогнозов. То есть они игнорируют любые рациональные и логические доводы. Им просто очень хочется победить Россию. Им кажется, что если они будут очень сильно хотеть этого, то произойдет чудо, и они победят. Звучит забавно, но многим моим украинским гражданам, особенно тем, у кого плохое образование и задержки в умственном развитии, свойственно магическое мышление. Это когда человек верит в то, что сила воли, проявляющаяся в неадекватном упорстве, может подчинить себе материальный мир. Мол, надо просто очень сильно хотеть, и это хотение само по себе изменит реальность. А это означает, что часть моей украинской аудитории отрицает даже не мои мысли, которые ей неприятны, а саму реальность. Вот об этом сегодня и пойдет разговор. В обывательской среде бытует стереотип относительно того, что человек якобы хочет знать правду и видеть мир таким, каков он есть. Этому заблуждению, кстати говоря, посвящен один из основополагающих библейских мифов о древе познания. Обратите внимание на то, что плод с этого древа Ева и Адам вкусили неосознанно, а в результате дьявольского искушения и обмана, а само обретение божественной способности познания трактуется в Библии как грехопадение, которое влечет за собой изгнание из рая, страдания и смерть. На самом деле не каждый из нас и не всегда хочет знать правду и видеть реальность такой, какова она есть. Потому что это ломает привычные представления человека о самом себе и о мире, в котором он живет. Иначе говоря, изменение мировосприятия разрушает психологический рай человека, его устоявшуюся, привычную, комфортную картину мира, а это влечет за собой страдания, когнитивный диссонанс и психологическую смерть привычной ментальной реальности собственного «я». Именно поэтому сейчас на Украине многие ранее здравомыслящие люди вдруг резко отключили свое мышление и старательно пытаются закрыться от реальности. Тут дело даже не в украинской пропаганде. А объективную информацию в наше время всегда можно найти и всегда можно осмыслить. Тут дело в нежелании знать правду, нежелании видеть реальность. Потому что это ломает устоявшееся представление о себе самом и о мире, в котором ты живешь. А это очень болезненно. Отсюда и якобы миллионы зазомбированных украинцев. Их не Зеленский и его пропаганда зомбируют, они сами себя зомбируют, чтобы не утратить свой психологический рай, чтобы избежать крайне болезненного когнитивного диссонанса. Они старательно отгораживаются от реальности, принимая мифологический дискурс украинской пропагандистской машины. Поэтому проблема не в доступности объективной информации, а в желании ее получать. У значительной части украинского населения просто нет мотивации видеть мир таким, каков он есть. И пока эта мотивация не появится, никто не сможет их заставить видеть реальность. Это как с алкоголиком.
Его невозможно вылечить, если у него нет желания вылечиться. И никакие просветительские лекции ему не помогут. Мы живем в странном мире постмодерна с его гипертрофированной информационной сферой, которая уже на уровне клинических проблем отрывает сознание от реальности, превращает человеческое восприятие в симптом психического расстройства. Может быть, поэтому так популярен сейчас в интеллектуальных кругах Мишель Фуко, чья постмодернистская философия отталкивается от его диплома по психопатологии. Перед нежеланием видеть реальность такой, какова она есть, все равны. Это нежелание уравнивает невежественных обывателей с профессорами философии. Это не проблема образования, не проблема знаний. Один известный профессор философии из Киева, большой знаток серьезной литературы по философии, психологии, истории, политологии и прочего, он может вам излагать суть сложных текстов часами. Но все эти накопленные им знания не в состоянии открыть ему глаза на реальную действительность. Сейчас он точно так же, как какой-нибудь торговец с рынка на Нивках, с невероятным упорством и даже озлоблением закрывает свои глаза на реальность. С той только разницей, что торговец это делает с помощью украинских телеграм-каналов, а профессор с помощью солидных западных журналов. Украинский профессор свято верит в то, что гораздо реальнее реальности картинки смыслов в солидных западных журналах. Поэтому он смотрит, щурясь сквозь очки, не непосредственно на реальность, а на эти журналы, выдавая в своих рассуждениях по-детски наивную чушь. При этом реальность эту чушь опровергает. Профессор это с недоумением видит, но с удивительным упорством продолжает продуцировать чушь. Потому что тем хуже для реальности, если она не вписывается в любимый и привычный нарратив. Как я уже сказал, если индивид не хочет видеть реальность, вы его к этому не принудите, даже если будете его в нее тыкать носом. И это забавно. Представьте, вы разговариваете с человеком, у вас вроде как с ним интеллектуальный контакт, а потом вдруг к вам приходит понимание, что ваша скромная персона для вашего собеседника лишь внешний повод для мыслительного процесса. То есть его размышления связаны не с вами, не с тем, что вы ему говорите, а с чем-то совершенно неизвестным для вас. То есть его восприятие где-то внутри его сознания и отражает не реальную, а видимую только ему идеальную реальность. Так обычно выглядят шизофреники. Но шизофрения – это дисфункция на уровне органики, а квазишизофренический отказ от контакта с реальностью – чистая установка сознания. И квазишизофрения может проявляться в форме массовой эпидемии. А теперь у меня вопрос. Как можно установить интеллектуальный контакт с индивидом, у которого, к примеру, 12 плюс 8 равняется 128? Сообщить ему, что он не умеет складывать числа. Сказать ему, что он дурак. Согласиться с его странной арифметикой. Пройти мимо. А если таких математиков миллионы? А если они выбирают президентов? А если у них в руках автоматы? Как объяснить им, что 12 плюс 8 всегда равняется 20? Вы думаете, почему в конце февраля началась специальная военная операция? Как раз именно потому, что миллионы индивидов на Украине уверены в том, что, образно говоря, 12 плюс 8 равняется 128. И доказать им, что они неправы, невозможно. Как я уже сказал, если у человека нет мотива видеть реальность, у него 12 плюс 8 всегда будет равняться 128. Откуда взялось это псевдошизофреническое упорство в отрицании реальности? Как правило, его объясняют украинской пропагандой, но это упрощение. Я к нему тоже часто прибегаю, чтобы не усложнять свои рассуждения. Но на самом деле украинская пропаганда – это не причина,
Это лишь сопутствующий фактор отрицания реальности. Украинский гражданин не желает видеть действительную реальность, и для этого он использует месседжи украинской пропаганды, создающие виртуальную реальность. Каков психологический мотив отрицания действительной реальности? На мой взгляд, он очевиден. Отрицание реальности – это попытка ухода от катастрофы привычного для украинца мира. Отсюда и все болезненные реакции на любое рассуждение о неизбежном поражении украинской армии. Ведь ее поражение – это финал всего привычного и знакомого. Часть жителей Украины этот финал с нетерпением ждет, потому что ужасный конец для них предпочтительнее бесконечного ужаса. А другая часть украинских граждан вполне сносно приспособилась к этому бесконечному украинскому ужасу и теперь с ужасом представляет себе его завершение. Им страшно без Украины, даже если они эту Украину хронически ненавидят. Представьте, всю свою жизнь миллионы людей живут в устроенном определенным образом мире. Я имею в виду Украину. Жизнь это их мало устраивает. Все время они мечтают ее изменить, сделать иной. Но сделать это так, чтобы ничего не делать и ничего не менять. Поэтому миллионы украинцев просто уезжают из Украины, а те, которые остаются, постоянно голосуют против своих ранее им избранных президентов и депутатов. Всем им плохо. Многих психологически тошнит от Украины, но это состояние ими воспринимается как незыблемая данность, к которой надо просто привыкнуть и приспособиться. Потому что любые изменения ведут к проблемам, страхам и страданиям. А еще потому, что тошнотворная Украина их родина. Помните анекдот про двух червей, вылезших из дерьма на солнышко? Он как раз об этом. Черви живут в дерьме, но это их родина. Как жить в куче дерьма, они знают, у них в этом огромный опыт. А как жить вне кучи дерьма, они не знают. А они вообще не могут себе представить мир за рамками их родной кучи дерьма. Поэтому им страшно. Что? Я не прав? Да неужели? А что? До начала специальной военной операции Украина невероятно процветала. Ну, мне-то вы можете лгать. Но зачем же лгать себе? Откройте Google, и он вам сообщит, что в 2021 году, до начала специальной военной операции, Украина была самой нищей страной Европы. Это данные западной статистики. И в 2013 году Украина тоже была самой нищей страной Европы. Тогда беднее были только молдаване. Если вы не знаете, я вам открою страшную тайну. Украина начала стремительно двигаться к состоянию абсолютной нищеты с момента провозглашения своей незалежности. И каждый новый день этой незалежности приближал ее к абсолютной нищете. При этом украинская нищета всегда сопровождалась катастрофической депопуляцией и миграцией. От своей нищеты украинцы, грубо говоря, уходили либо в могилу, массово вымирая, либо за границу. Всякий, кто мог покинуть страну, ее покидал, уезжая либо на заработки, либо навсегда. А большая часть тех, которые не могли уехать, мечтали это сделать и мечтают до сих пор. Что? Это не так? Я говорю неправду. Вы же все сами прекрасно знаете. Объективно, по факту. Вот уже 30 лет вы живете в огромной куче дерьма. Все эти 30 лет вы публично рапортуете о своей любви к этой куче дерьма, но при этом эту кучу ненавидите. И от нее бежите в массовом порядке, миллионами уезжая за границу. А тут пришел агрессор и начал разгребать это ваше дерьмо. Сами-то это сделать вы не можете. Но подобные разгребания имеют свою цену, а вы не хотите платить эту цену. Вам страшно, неприятно, обидно. Вы как маленькие детки. Хотите утром проснуться и попасть в долгожданную сказку. А если ради этой сказки над вами летают калибры, рядом где-то взрывается и горит,
то вам эта сказка не нужна. Вы готовы доживать свой век в большой куче дерьма, привычно предаваясь мечтам о сказке. Отсюда и ваше стремление не видеть нынешнюю реальность. Вы не хотите платить за свою сказку. Вы, как обычно, хотите халявы. По-украински. Поэтому для многих из вас агрессор почти полностью разбит, в панике бежит. И окончательная победа Украины будет осенью, ну в крайнем случае в конце года. Ведь это Зеленский обещал. Да-да. Тот Зеленский, которого вы еще в начале февраля дружно презирали и ненавидели. За тупость ненавидели, за лживость, за жадность, некомпетентность, коррупцию. Сколько из вас проголосовало за него в 2019 году? 73%, правильно? А сколько бы проголосовало в конце прошлого года? Лишь 18%. А чего вы так стремительно его разлюбили? С 73% до 18% за 2 года. А теперь он для вас вождь, учитель, спаситель и любимый президент. То есть еще в январе он для вас был дерьмом, а теперь превратился в золото. Какая интересная психопатическая метаморфоза. Помните, что он вам обещал после своей инаугурации? Какое было самое главное его обещание? І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці, заради життя близьких вам людей? На що? Можу запевнити, задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. И что? Он выполнил свое обещание? Мир наступил? А ведь обещал он его предельно артистично, со слезами на глазах, под бурные продолжительные овации. Мол, готов пойти на все, даже потерять свою должность, но остановлю гибель украинских героев. И что? Остановил. Теперь он вам рассказывает о том, что украинская армия в сутки теряет до 100 человек убитыми. Глава его офиса говорит о том, что ВСУ теряют в сутки до 200 человек убитыми, а их британские друзья эту планку подняли до 1000 украинских трупов в сутки. При этом со своей должности Вовчик Зеленский уходить не собирается. Прекращать войну не планирует и уменьшение количества трупов украинских героев не гарантирует. Зато теперь он вам обещает победу. Великую победу в Великой войне. Обещает. Опять. И многие на Украине этому обещанию верят. Вы серьезно думаете, что победить в войне с превосходящим по силе противником проще, чем ее остановить? Вы реально думаете, что бывший шоумен, великий стратег и полководец? Я понимаю. Вам просто хочется верить в то, что Зеленский вам обещает. Потому что вы стали заложниками его обещаний. Я даже не исключаю, что где-то там, глубоко в душе, у вас есть сомнения. Но как же вам жить дальше без сладких обещаний, без ожидания победы? И так?
Как жить без той реальности, к которой вы привыкли, но которой уже не существует? Страшно, да? Проще верить брехливому шоумену, проще надеяться на обещанную им победу, чем признать то, что Украины скоро не будет. Ведь так? Давайте к перспективам украинской проблемы зайдем с другой стороны. Обратите внимание, с конца февраля Украина потеряла контроль более чем на 20% своей территории. Ею полностью потеряна бывшая Луганская область и бывшая Херсонская область. Также сейчас Украина стремительно теряет контроль над территорией Донецкой области. Ею уже не контролируется часть Харьковской области, Запорожской и Николаевской. Эти объективные факты при желании очень легко проверить. Но идем дальше. Обратите внимание на то, что украинская армия непрерывно воюет в глухой обороне. Она не наступает. Потому что когда происходят успешные наступательные операции, то берутся под контроль населенные пункты. Вам много показали по украинскому телевидению отбитых украинскими военными населенных пунктов. Я понимаю, что вам по телевизору все время рассказывают об украинском наступлении, особенно на юге. Но почему тогда вам не показывают украинские флаги над административными зданиями занятых ВСУ населенных пунктов? Флаг над пустым островом Змеиный вам показывают, а флаги над селами и городами показывать не хотят. Почему? Потому что их там нет? А может потому, что вам это не надо? Может потому, что вы не хотите знать, что там происходит в реальности? Страшно? Возмутительно? Неприятно? Ну ладно, еще один вопрос. Если украинская армия побеждает, то в какой битве она разбила врага? Вы можете ткнуть пальцем на карте и сказать, вот здесь было сражение за такой-то город или за такой-то укрепрайон, в котором ВСУ разбили агрессора. Нет? Тогда что свидетельствует о том, что украинская армия побеждает? Где череда конкретных побед, которые говорят о том, что окончательная победа Украины близка? Ведь с украинскими вооружениями тоже странная ситуация. В том плане, что до сих пор не ясно, где они. Сперва ВСУ воевали старым советским оружием, оставшимся на украинских складах. Потом старым советским оружием, которое привезли на Украину из Восточной Европы. Теперь украинская армия воюет оружием американского и европейского производства. А где же современные вооружения, созданные за 30 лет самой Украиной? Помните огромный украинский военный бюджет последних 7 лет? Стесняюсь спросить, куда делись его гигантские денежные суммы, если ни украинских танков, ни украинских пушек, ни украинских самолетов, ни украинских ракет нет и не было. Нет ни оружия, ни денег. А ведь Запад сам откровенно говорит, что его военной помощи недостаточно, чтобы обеспечить победу Украины. Этой западной помощи недостаточно для того, чтобы добиться паритета военных сил между Украиной и Россией. При этом американские эксперты подчеркивают, что система военного снабжения Украины полностью сломана. ВСУ не могут регулярно доставлять на фронт оружие и боеприпасы. Они не доходят до фронта. Это не я говорю, это сообщает американский военный эксперт солидному изданию Washington Times. С другой стороны, если Россия воюет старым, ржавым, неэффективным оружием, то почему российские крылатые ракеты непрерывно наносят точные удары по всей территории Украины, и ВСУ не могут их отразить? Каждый день какие-то украинские объекты уничтожаются русскими с воздуха. И это воочию видят все граждане Украины. Это точно не фейк. Тогда как вечно пьяным русским в рваных ватниках удается так эффективно воевать старым, ржавым, допотопным оружием? И почему они все время наступают, если у ВСУ
в наличии суперсовременные западные вооружения. Да что там вооружение? Ведь Украину поддержит весь объединенный Запад. Вы только вдумайтесь в это. Самый богатый, самый сильный, самый умный, самый развитый, самый объединенный Запад. Ведь все украинцы знают, что на этой земле нет ничего более могущественного, чем США и Европа. Запад – хозяин всего мира. И Украина теперь любимая страна этого хозяина. Вот оно, простое украинское счастье. Украинцев любит сам хозяин мира. Но тут возникает вопрос. Если Запад так всемогущ, то почему он до сих пор не уничтожил Россию? Почему покупают у нее газ, нефть, зерно и многое другое? Почему НАТО не пришло на помощь ВСУ? Почему украинская армия, вооруженная суперсовременным западным оружием, до сих пор не взяла Белгород и Ростов? Почему прошло уже почти полгода, а Россия до сих пор живет и процветает? Ведь могущество Запада абсолютно. Я не ерничаю. Я реально хочу, чтобы мне граждане Украины объяснили, почему всемогущий Запад до сих пор не победил Россию, почему в Европе и США сейчас раскручивается дикая инфляция, происходит непрерывный рост цен, имеет место острый энергетический и социальный кризис, а вся экономическая активность в целом двигается к рецессии. Это не я говорю, это утверждают западные эксперты. А ведь там, где рецессия, там и депрессия. Кто даст гарантию, что самоубийственная политика западных стран по отношению к России не спровоцирует депрессию? Помните Великую депрессию 30-х годов прошлого века? Как так? Запад всемогущий, непобедимый, но прошло уже 5 месяцев. Почему до сих пор он не добился сокрушительной победы? Почему вместо этого уходят в отставку главы европейских правительств? Почему катастрофически потерял поддержку американцев Байден? А где победа Украины, которой помогает этот всемогущий Запад? Почему ее до сих пор нет? Ведь украинские граждане знают, что российские военные сражаться не умеют, а занимаются лишь воровством старых унитазов в богатых украинских селах. Кстати, да, нарратив украинской пропаганды про украденные русскими унитазы прекрасен. Он вселяет чувство гордости в душу украинца. Но как эта унитазная нищета русских совмещается с тем, что от 3 до 5 миллионов невероятно богатых украинских граждан десятилетиями работали и продолжают работать в нищей России? Почему нищие русские, у которых в их старых покосившихся бараках нет даже унитазов, не едут миллионными толпами на заработки в богатую и развитую Украину? Что вообще делать миллионов украинцев в нищей России? Почему украинцы не зарабатывали и не зарабатывают себе на богатую и шикарную жизнь, оставаясь на Украине? Ведь Украина прекрасна. Зачем же вы от нее бежите все эти годы? Вопросов у меня к вам еще много. Но вряд ли вы ответите хотя бы на один из них. И не потому, что не можете, все вы можете, а потому что не хотите. Вы будете до последнего отрицать реальность, будете проклинать Путина и Россию, будете до упора верить во всемогущество Запада и неминуемую победу Украины. Будете морально негодовать по поводу смертей и разрушений, отмеряя свое негодование не с 2014 года, не со дня сожжения украинскими нацистами десятков людей в Одессе, не с начала массированных бомбардировок украинской армии Луганска и Донецка, и не с первого убитого на Донбассе украинским снарядом ребенка, а с 24 февраля этого года, потому что в этот день началась отмена привычной и комфортной для вас реальности. Только это имеет для вас значение. А ведь дети в Донецке и сейчас продолжают погибать в результате обстрелов украинской армии из французских орудий. Но разве вас это
волнует. Многим из вас сейчас не нравится только то, что происходит на украинской Украине. И это понятно. Война мало кому нравится. Разрушения мало кому нравятся, страдания мало кому нравятся, и смерть мало кому нравится. Но почему вы решили, что война на Донбассе, которую начала незаконная украинская власть в 2014 году, что тотальное разрушение Донбасского региона украинской армии, что страдания и смерть гражданского населения ДНР и ЛНР не имеют никакого значения? Ну вот смотрите. Украинская армия, украинские нацисты пытают и убивают жителей Донбасса, включая стариков, женщин и детей, вот уже 8 лет. И все это время вы, патриоты Украины, не просто плевали на чужие страдания и смерть, а откровенно радовались этим страданиям и смертям, финансируя украинскую армию. В лучшем случае вы просто не обращали внимания на то, что где-то на востоке Украины мучают и убивают тысячи людей. А когда Россия вмешалась в происходящее, когда ее армия начала гнать с Донбасса украинских военных и нацистов, когда разрушение, страдания и смерть пришли в ваши города, вы вдруг начали биться в припадках морального негодования, в пароксизмах ненависти к агрессору. Ведь теперь вам некомфортно, страшно, неприятно. Теперь вокруг вас разрушение, страдания и смерть. Но чем люди на Донбассе хуже вас? Или чем вы лучше их? Почему Россия не имеет права их защитить? Почему она не имеет права остановить их страдания, даже если за это придется платить вашими страданиями? Почему Россия не имеет права защитить себя, если Украина находится под полным контролем врагов России? Мы живем в мире причинно-следственных связей. В этом мире ничего не происходит просто так. И причину того, что сейчас с вами происходит, вы создали сами. Потому что год 2022 – это следствие 2014 года. Так называемая революция достоинства неизбежно вела к специальной военной операции. Помните, как по всей Украине радостно скакали толпы патриотов? А помните, что они там кричали? Москаляку на геляку? А к чему призывали и призывают украинские нацисты последние 8 лет? Убить всех русских. То есть вы все эти годы призывали убивать русских. И после этого вы мне хотите сказать, что вы сами все эти годы не звали в свой дом страшную беду? Так чем вы теперь недовольны? Кто виноват в том, что эта беда пришла в ваш дом? Я вас ни в чем не обвиняю. Я просто пытаюсь вам пояснить, что после 2014 года 2022 год был неизбежен. Но, к сожалению, вы не хотите это понять. Человеку вообще сложно признать свои ошибки, тем более свою вину. Поэтому вам проще орать про неспровоцированную агрессию России и про то, что во всех ваших бедах виноваты русские. Но это глупо. А знаете почему? Потому что подобные крики вам не помогут. От того, что вы не хотите видеть реальность, реальность не превратится в вашу фантазию. Представьте, вы живете на побережье океана. И на это побережье неумолимо надвигается гигантское цунами, которое вы же сами и спровоцировали. Вы, конечно же, можете бить в барабаны, скакать, хором кричать, проклинать цунами, но, как вы думаете, остановит ли цунами все эти ваши действия? А Россия сейчас для вас гигантское цунами, которое сносит все на своем пути и которое остановить невозможно. В идеале вам не надо было ее провоцировать, но сейчас, в той ситуации, которая сложилась, ваши пляски с бубнами вам не помогут.
и ваше недовольство ни на что не повлияет. Ваше мнение давно никого не интересует. Единственное разумное для вас сейчас действие – это заткнуться и бежать. А если бежать не можете, прятаться, чтобы уцелеть. А когда цунами пройдет, снеся все на своем пути, единственное разумное, что вы можете сделать, это выбраться из своего укрытия, вернуться домой и заново строить свою жизнь, приспосабливаясь к новой для вас реальности. У меня на сегодня все.